Мама, мама, а кто это там, наверху? Там высоко живут небесные светлячки. Самые яркие светлячки на свете. Вот это светлячок. Всем светлячкам светлячок. Ну да чего ж ты неуклюжий? Конечно же, простудился. Мама, а я тоже смогу стать большим и ярким? Конечно, тебе только нужно немножко подрасти. Но сначала надо поправиться. Хочу, оно горячее. Это непростое лекарство. Глянь-ка повнимательнее. Спасибо тебе, самый яркий светлячок. Когда я вырасту, я тоже буду очень ярким светлячком и буду помогать тебе светить.